Всем привет! С вами Влад. Мы сегодня будем снимать моего кота. Это мой тихий кот. Его зовут Бакс. Он очень любит спать. Всем советую подписаться на мой канал, поставить лайк и все пальцы вверх. Кстати, если соберется 5 лимонов подписчиков и просмотров, я сниму новый ролик. Даже если 100 подписчиков будет, я уже буду снимать больше новых роликов и чаще, к тому же. Вот, так что подписывайтесь, ставьте лайки и всем пока!